по свинцовому покою глубины моей, нерастраченных страданий темно-синих дней, по шершавому бетону на коленях вниз, разлететься, разогнаться, высота, карниз. Зацепившись с отражением из зеркальных дыр, окунуться в ожидание нежилых квартир. Из-под темного покрова сизых облаков выползать на свет унылых мягких светлячков. Разобраться в колеснице долгого огня, расстараться, отоспаться за стеною дня, за чертою отлетевших просветленных душ, за глазами с пятками круга не нарушь. Не разбей стакан с последней пресной водой, не пролей слезы нарочной над моей бедой, не разглядывай пугливо непонятных птиц, погляди на обнаженный блеск колесных спиц. Погляди, махни рукою, слабо улыбнись, отойди, постой в сторонке, к лесу обернись. Забери с собою небо в крапинках утра, заверни в свое дыхание. Нам уже пора уходить за перелески проливным дождем, оставляя за плечами беспокойный дом. Обрывать последний стебель красного цветка, забывать о чистом звоне свежего глотка.